Старый лесник всю жизнь придерживался простого правила — никогда не вмешиваться в жизнь диких животных. Природа сама решает судьбу каждого существа. Но однажды он нарушил этот принцип и спас волчонка, который был на грани гибели. Тогда он даже представить не мог, чем все это закончится. На окраине густых лесов Монтаны жил пожилой мужчина по имени Гарольд Миллер. Его небольшой дом стоял рядом с лесом, вдали от шумных городов. Каждый день проходил одинаково. Работа по хозяйству, уход за участком и спокойные вечера у камина. По ночам Гарольд часто слышал волчий вой. Он давно привык к этим звукам и относился к ним с уважением. Волки были частью этого края так же, как горы и сосны. Однажды утром он заметил на краю поля крупную волчицу. Она стояла неподвижно и внимательно смотрела в его сторону. Несколько секунд человек и зверь наблюдали друг за другом, после чего волчица спокойно скрылась среди деревьев. С тех пор она начала появляться регулярно. Иногда рядом с ней был крупный самец, а позже Гарольд увидел и маленьких волчат. Они играли на поляне, бегали друг за другом и постоянно попадали в забавные ситуации. Мужчина наблюдал за ними издалека и постепенно привязался к этому необычному соседству. Но однажды вечером все изменилось. Возле старого поваленного дерева Гарольд услышал слабый писк. Подойдя ближе, он обнаружил маленького волчонка. Тот едва дышал и почти не двигался. Было ясно, что без помощи он погибнет. Лесник долго колебался. Он понимал, что вмешиваться нельзя, однако совесть не позволила ему уйти. Осторожно подняв малыша, он принес его домой. Следующие недели превратились в постоянную заботу. Гарольд согревал волчонка, кормил его и следил за каждым изменением. Постепенно детеныш начал поправляться. Сначала он открыл глаза, затем стал уверенно ходить и исследовать дом. Мужчина назвал его Блейз. Со временем между ними возникла крепкая связь. Волчонок следовал за Гарольдом повсюду и полностью ему доверял. Но лесник понимал, рано или поздно Блейз должен вернуться в дикую природу. Когда волк подрос, началась подготовка к расставанию. Гарольд постепенно уменьшал контакт и давал животному больше самостоятельности. Это было тяжело, но другого выбора не существовало. И вот однажды на краю поля снова появилась знакомая волчица. Рядом с ней стояли молодые волки. Блейз сразу почувствовал что-то родное и настороженно замер. Гарольд открыл вольер. Молодой волк сделал несколько шагов вперед, затем обернулся на человека, который спас ему жизнь. После короткой паузы он направился к своей семье. Волчица обнюхала его и повела стаю обратно в лес. Перед тем, как исчезнуть среди деревьев, Блейз еще раз посмотрел назад. Прошли годы. Гарольд продолжал жить своей тихой жизнью. Иногда зимой он замечал волчьи следы возле участка, а порой видел силуэты среди сосен. Однажды на закате он снова увидел ту самую волчицу. Рядом с ней были новые волчата. Она остановилась на краю поля и долго смотрела на старика. В ее взгляде не было страха. Казалось, она помнила человека, который когда-то спас одного из ее детенышей. Несколько секунд они молча смотрели друг на друга. Затем волчица развернулась и исчезла в лесу. Тогда Гарольд понял: добро никогда не проходит бесследно. Иногда даже дикая природа умеет помнить.